Вадим, сегодня под Верховной Радой проходит митинг. Я хотел бы у вас услышать ваше мнение по поводу закона про особый статус Донецкой и Луганской области. Прокомментируйте этот закон. Запросто прокомментирую. Дело в том, что если бы это помогло остановить войну, я готов руками и ногами голосовать за особый статус региона Донбасс. При этом есть одно маленькое, но очень существенное но принимая закон об особом статусе, я очень бы хотел, чтобы в этот закон были включены особый статус Киевской области, особый статус Львовской области, особый статус Полтавской области и особый статус государства Украина. Это наша страна, которая должна быть в особом статусе в любом регионе. И если мы этот особый статус дадим всем регионам, по сути, Донбасс требует чего? Донбасс требует того, чтобы они имели право на самоопределение, на самовыражение своих мыслей, на развитие своей экономики. Давайте дадим всем регионам право определять, как они хотят развиваться. Это не говорит о федерализации, это говорит о децентрализации отдайте полномочия регионам, отдайте полномочия людям решать те вопросы, которые у них под ногами. Если человеку надо отремонтировать дорогу в Полтавской области, он не должен просить денег из центрального региона, там из Киева, отдайте мне, пожалуйста, отремонтировать дороги, и сколько он за это отдает отката. Не надо этого делать. Давайте всем регионам дадим особый статус, и тогда наша страна зацветет, как красивый лес. Спасибо.